desideri și speranțe ale muzicii naționale. Stimați radioascultători, bună seara și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Cântă un artist. Ediția de astăzi va fi una specială, deoarece avem în studio două mari personalități din domeniul muzicii. Este vorba de Arcadii Berin, conducătorul artistic și dirijorul principal al Orchestrei Simfonice Internaționale din Germania, precum și a Orchestrei Simfonice din Moscova, și maestrul Gheorghe Mustea, compozitor și dirijorul Orchestrei Simfonice Naționale a companiei Teleradio Moldova, profesor universitar, academician, artist al poporului. Bine ați venit la Radio Moldova! Bine v-am găsit și așa cum maestru Arcadie Berin vine din Germania, dar cunoaște foarte bine limba rusă, eu cred că va vorbi în limba rusă, dar vreau să prezint pe maestru Arcadie Berin. Vreau să vă spun că acest dirijor care stă în fața mea acum și care îl urmăresc cum lucrează cu orchestra, este un dirijor din pleiada veche, un dirijor cu o mare experiență, profesor universitar, mulți ani la rând a fost și șef catedra de dirijat simfonic și de operă din orașul Minsk. Acum dirijează cu cele mai mari orchestre din lume, are o activitate imensă, aș zice. În primul rând, lucrează cu aceste mari orchestre și cu mari celebrități din toată lumea. Dumnealui conduce una din cele mai bune orchestre din Israel. Este dirijor șef invitat la Orchestra Filarmonică din Moscova, Orchestra Filarmonică din Minsk. Și eu l-am cunoscut atunci când a dirijat cu virtuozii Moscovei. Această orchestră de cameră, care o considerăm una din cele mai bune din lume și este condusă de Vladimir Spivakov, rădăcinile strag din Chișinău, și atunci l-am cunoscut pe maestru Arcadie Berin când a avut un concert extraordinar aici la noi la Palatul Național Nicolae Sulac. Noi urmărim cum lucrează Arcadie Berin cu orchestra noastră și vreau să vă spun că este o poveste, fiindcă această experiență, ea de acum în atât este de bogată, că orchestra nu reușește să execute ceea ce dorește dumnealui, adică are un potențial extraordinar. Domnule Arcadie Berin, ce impresie aveți dirijând Orchestra Națională a companiei Teleradio Moldova? Слушает нашу программу. Конечно, оркестр имеет очень большое значение. Его профессиональный уровень, его степень подготовки, потому что за короткий период времени осуществить огромнейшую и очень сложную программу, которую мы сейчас это делаем, это может только если оркестр уже имеет творческую, хорошую, говорится, базу и творчески подготовлен. Но обычно всегда в этом замешан человек, который руководит этим коллективом. В данном случае я хочу выразить благодарность и большую симпатию народному артисту Георгу Мустя. Вот, человек, который высочайший профессионал, который, как говорится, довел оркестр до такой степени, что любой мастер, который приезжает без переводчика, знаете, что такое музыка? Это единственный, говорится, язык в мире, универсальный, который не требует, как немцы говорят, «kein Dolmetscher». Он не требует переводчика. И вот, переняв дирижерскую палочку с его рук в мои руки и взяв, став перед оркестром, я почувствовал большой потенциал и большую степень вот, мобильности, гибкости и высокого профессионализма коллектива. Исполнителей. Это, конечно, спасибо большое, это заслуга, и я должен сказать, что это очень важно, это достоинство республики, когда есть культура, я представлена музыкальная культура на таком высоком уровне, это нужно беречь и ценить. Thank you.
Mustea, poate aveți ocazia să faceți un schimb de experiență, să dirijați și orchestra condusă de maestrul Arcadi Berin? Sigur că noi am vorbit referitor la aceste frumoase colaborări care vor fi pe viitor, dar înainte de asta, desigur că eu aș vrea cu întârziere să-l felicităm, fiindcă a avut o frumoasă vârstă, nu de mult, și a avut un concert extraordinar la Minsk, extraordinar. Eu m-am uitat deci afișele și m-am uitat care sunt artiștii cu care a dirijat maestru Arcadi Berin și vreau să vă spun că este ceva fantastic, la cel mai înalt nivel, și vreau să vă spun că este un dirijor viu, cu un temperament extraordinar și în același timp atât de amabil vorbește cu orchestra și atât de profund cizelează fiecare frază și mi-a plăcut foarte mult cum dumnealui lucrează la stil, la caracterul muzicii, la epocă și eu cred că pentru un dirijor asta este cel mai principal, fiindcă atunci dirijorul aduce în fața spectatorului ce a gândit compozitorul, fiindcă totuși în muzică primul este compozitorul și după aceea vine dirijorul și cu interpreții. Già nella notte densa se spingue ogni clamor, già il mio cor fremendo s'ammansa in questo Questi in me.
scende ora sulle mie tenebre la gloria e il paradiso. E gli astri a benedir. Ed io vedere fra le tue tempie oscure splendere il genio eterno.
Să vorbim un pic și despre câteva detalii din biografia dumneavoastră, domnule Arkady Berin. În anul 2005 ați fost premiat cu Ordinul Lomonosov. Это не столько премия, сколько это орден. Орден очень красивый. Это орден награждает людей, которые проявили себя и какие-то есть выдающиеся достижения в области науки и культуры. То есть это не нужно думать о том, что это открытие в области химии. Это большие достижения в области культуры. Потому что культура, это, конечно, она, знаете, имеет во всем мире, еще раз могу повторить, без помощи перевода, без помощи какого-то словесного перевода, она может воздействовать на людей силой своего музыкального, эмоционального, понимаете, воздействия и тем самым дать тот характерный только для именно той страны, а я имею в виду в данном случае непревзойденную в мире русскую музыкальную школу, потому что во всем мире она всегда ценилась и последний день очень высоко ставится. Русские композиторы, классики, вот, Глинка, Чайковский, Римский-Корсаков, Мусоргский, советские композиторы Дмитрий Шостакович, Прокофьев. Знаете, о них не нужно особенно говорить. Они и их музыка говорит сама за себя. И то, что я был удостоен этого ордена за пропаганду русского классического наследия на Западе, прежде всего. Вот это было связано с этим. De la finele anilor 90 ai secolului trecut, ați concertat în diferite țări ale lumii, cum ar fi Italia, Austria, Luxemburg, Liechtenstein, Rusia, Polonia și multe altele. În ce țară v-ați dori pe viitor să mai veniți? De exemplu, aici în Moldova, probabil pentru prima dată sunteți aici. Ну, должен сказать, что вы не перечислили в вашем списке то, что вот в 2009 году, по-моему, я выступал и в Кишиневе. И с большим успехом, и я никогда не забуду тот прием публики, прием на высшем уровне. Конечно, я был с великолепным коллективом, с лучшим камерным оркестром мира, не побоюсь это сказать, виртуозы Москвы, который создал и по сей день возглавляет непревзойденный, говорится, музыкант, народный, любимец вообще во всем мире публики, народные артисты Советского Союза, России, Владимир Тодорович Спиваков. Вот. С этим оркестром у меня был легендарный тур по Европе, и мы приехали сюда, в Молдову, потому что прежде всего нас пригласили, потому что солистом был Гиора Фейдман. Это человек легендарный, но он, говорится, повязан с Молдовой кровью. Он не родился здесь, но его родители, его предки все отсюда. И он родился там, где Аргентина, там, где родился Пиацолла, но он всю жизнь мечтал о том, чтобы побывать здесь. И
Вот когда мы с ним прилетели сюда, мы летели из Германии после концертов в Германии, и прилетели с концертом сюда, вы не поверите, он встал на колени и целовал землю у трапа самолета. Он летал, говорит, мои родители были здесь. Я чувствую атмосферу. Я чувствую вот этот дух, вот этого, вот. Это моя родина, это моя страна. Я знаю, что он и потом еще бывал здесь, но тот, конечно, концерт, который прошел здесь, это я по сей день помню. И сейчас, когда представилась мне возможность побывать снова у вас, вы знаете, несмотря на то, что у меня очень и очень расписано все, расписано до... На год вперед? На 5 лет вперед. На 5 лет. Поэтому, когда меня спрашивают, где вам лучше всего, я отвечаю, в полете. Отдыхается, я имею в виду, отдыхается. Потому что, когда я опускаюсь на землю, уже про отдых нужно забыть. Вот. Вы свидетели, что каждая птица, это 4 рубашки нужно поменять. Поменять. Потому что для того, чтобы... Даже спортзал не нужен. Да-да-да. Чтобы быть в форме, и чтобы музыканты тебе поверили, ты себя жалеть не имеешь права. И я в этом смысле хочу сказать, где бы я еще хотел побывать. Ну, знаете, мир на сегодняшний день, он, знаете, уже в космос летают, уже мир тесен, нельзя сказать, что он такой, что уже объять необъятное. Я думаю, что я почти всюду уже побывал, но в космосе пока не предстоит еще, не предвидится, по планах, вот в планах на ближайшие 5 лет нет там концерта. А вы бы хотели? А я бы с удовольствием попробовал бы там поменять пару рубашек на скафандр, да? Вот. Я хочу и надеюсь, вот, вдохнув в этой атмосфере, действительно, атмосферы любви, дружбы. Народ очень музыкальный, знаете. Вот я экспериментировал, вот маэстро не даст мне, говорится, соврать, вот на прекрасном Голубом Дунае, это потрясающий легендарный вальс Эрнста Штрауса, есть традиции, венские традиции, вот эти традиции зародились в Вене и по сей день. Вы помните всегда вот эти новогодние концерты из Венского оперного театра? В прямом эфире, да, который... В прямом эфире. И вот там заложены эти традиции. И я, когда начал репетировать, я очень боялся, думал, вдруг, нет, не смогу донести. И я должен отметить и еще раз сказать слова благодарности художественному руководителю, главному дирижеру, вот, и коллективу, что это было... по-настоящему гибко. И я сегодня попробовал сделать совсем наоборот, как я делал это на первой репетиции. И они это без единого слова выполнили. Это было на высоком, мне кажется, художественном, исполнительском уровне. Этого я буду рад, если удастся в результате наших творческих контактов еще побывать в Молдавии и, возможно, решать какие-то проблемы. А о том, чтобы этот коллектив где-то с вами вместе, где-то со мной выступил где-то на Западе, то есть в Германии. С удовольствием, может, создадим, конечно, какой-нибудь фестиваль, может, какую-нибудь придумаем творческую акцию, посвященную каким-то творческим юбилеям, достижениям и так далее. Политика здесь ни при чем. Здесь прежде всего культура и искусство, и это всегда... прежде всего, меня привлекает. Тем более, что маэстро Аркадий Берин делает такие фестивали, как фестиваль Юрий Башмет, фестиваль Владимир Спиваков. Ну, я участвую, делает мой сын. Да, но вы дирижируете. Вы, я вы, участвую, вы, творчески, да, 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 да. И ваша фамилия, она вся работает на искусство. Это очень важно, особенно в наши дни.
Domnule Arcadi Berin, l-ați menționat și pe fiul dumneavoastră, face și el muzică, este din același domeniu. Vă rugăm să ne spuneți și câteva cuvinte despre fiul dumneavoastră. Nu, дело в том, что он прежде всего сейчас вот президент на европейском, на мировом уровне именно концертного бюро, которое работает с самыми выдающимися музыкантами, артистами современности во многих жанрах. Вот. И должен вам сказать, что его деятельность связана, конечно, с большим талантом организатора, это первое. Но немаловажно, что он и очень талантливый музыкант. С детства он овладел, он играл и закончил высшую школу дважды в Германии, классический саксофонист. У него необыкновенный по красоте тембр звучания инструмента, что очень важно для солирующего саксофона, альта. Он виртуоз и так далее. Он посвятил этому, говорится, с детства всю свою жизнь, поэтому он впитал все в себя это органично и как бы продолжает традицию фамилии своей. И все дело в том, что он пошел немножко другим путем. Я создавал оркестры. Вот, я создал только в родной Белоруссии 3 профессиональных оркестра государственных, которые имеют статус. Вот, создал оркестр в Европе, создаю, в Израиле создал. То есть эта линия, она никак, цепочка никак не останавливается, потому что вот эта необходимость творить и творить по всему миру. А сейчас нет границ. Поэтому, когда нет границ, а музыка вообще она не имеет границ. И никогда не имела. И не имела. Поэтому вот то, что делает мой сын, я горжусь этим, потому что он делает это всегда очень высокопрофессионально. И вот этот фестиваль, вот эта музыка на воде, которую он проводит сейчас по всему миру. Вот после Молдавии он здесь это все это проводит, организовал, организовывает по-прежнему. И мы проводим это в Москве, в Барвихе. Поэтому у него этот уровень и степень его деятельности совмещен на базе высокого профессионализма музыканта и организатора. Мы не уточнили имя вашего сына. Максим Берин. Максим Берин. И Кларк, а факт музыка даторит фактului că și dumneavoastră erați din domeniu. Dar cine v-a insuflat dragostea pentru muzică? Вы ему помогали, чтобы он занимался музыкой. А вам кто помог? Ну, я прежде всего могу на этой волне сказать, что Бог помог, да? Но на этой волне только труд и, конечно, прежде всего талант может создать мастера. Дело в том, что, конечно, я начинал не в те годы, когда начинал мой сын, я начинал в Беларуси послевоенные, голодные, страшные годы разрухи, когда были руины, говорится, эти 50-е годы, там разговор о том, чтобы, понимаете, купить инструмент или что-то такое. Это было нереально. Но с чего началось? Ну, коль вы меня спросили, я говорил о страусе, о вальсах, то я раскрою вам этот секрет. Значит, вы все помните, особенно поколение старшее, трофейные кинофильмы, которые транслировались тогда в Советском Союзе, и, конечно, «Большой вальс». Этот легендарный фильм о Иоганне Штраусе, о сказках Венского леса, о его красоте музыки, о его красоте любви, и все это в сочетании, и вот, и под стуки, значит, сказки Венского леса стучались, и пели, и птицы пели, понимаете, и когда мне было где-то 5 лет, вот, мои родители привели меня в неотопленный, как сейчас помню, кинотеатр, это было в Гомеле, Белоруссии. И я не хотел, я в темно, выключили свет, было страшно очень. И вдруг я услышал музыку, вдруг я увидел на экране божественного
неповторимого Иоганна Штрауса, с его неповторимой музыкой. И вот тогда все я забыл, и я сказал себе и родителям, все, я буду такой, как Штраус, я буду дирижировать только его музыку. Ну, с малых лет. С малых. Знаете, и вот это вот было то, что заложило в моем сознании. И для меня уже не было преград. Я уже, что такое трудиться, что такое заниматься. Это трудиться было очень необходимо много. Чтобы стать дирижером, профессионалом, не мне вам рассказывать, нужно было не иметь ни детства, не иметь ни отрочества, ни юности, ни молодости, ни старости. Все время трудиться, трудиться и только трудиться и учиться. Учиться и трудиться. Este o onoare de a avea în calitate de invitați doi mari maestri ai baghetei, domnule Gheorghe Mustea și domnule Arcadi Berin. Vă mai așteptăm cu mare drag aici în Republica Moldova cu alte noi concerte. Vă dorim multă sănătate și forță în realizarea tuturor activităților dumneavoastră. Asiba! Stimați radioascultători, alături de dumneavoastră a fost redactorul prezentator Adrian Beldiman. Vă mulțumesc pentru atenție și ne reauzim exact peste o săptămână. O seară frumoasă în continuare!